Букхане – подкаст о крымско-татарской литературе. Селям алейкум! Вы слушаете второй сезон Букхане – подкаста о крымско-татарской литературе. У микрофона его автор и ведущая Сибия Асанова. Если хотите поддержать наш проект финансово, это можно сделать по реквизитам, указанным в описании. Ну, а мы начинаем. Сегодня у меня в гостях Асие Халид. Асие Ханум, расскажите немного о себе, познакомимся с нашими слушателями и потом уже перейдем к теме нашего сегодняшнего разговора. Меня зовут Асие. Я пишу стихотворения под псевдонимом Асие Халид. И, возможно, кто-то из наших слушателей с моим творчеством знаком. Пишу уже достаточно давно на 3 языках: на русском, украинском, крымско-татарском. Также были у меня попытки писать прозу, но пока для читателя эти попытки, к сожалению, недоступны. Но я думаю, что в ближайшее время я все-таки опубликую ту прозу, которую я уже пыталась писать. Кроме того, что я пишу стихотворения, я преподаю крымско-татарский язык в школе. Также я мама. У меня ребенок, ему 8 лет, его зовут Халид. И вот как раз-таки имя моего сына является частью моего псевдонима. А вот человек, который пишет стихи, он больше любит читать поэзию или прозу? В разные периоды жизни предпочтения, они также становятся разными. Бывают периоды, когда я могу читать очень много поэзии, я могу пропускать ее через себя и восхищаться ею, и находить что-то новое. Вот иногда кажется, что нельзя было вот придумать какую-нибудь новую метафору, а нет, вот человек использует, и это наполняет как-то. А бывают периоды, когда хочется именно прозы, хочется серьезных произведений, хочется окунуться. То есть мне кажется, что в прозу мы все-таки больше окунаемся. Это какой-то такой отдельный мир. То есть это зависит, наверное, от настроения, от состояния. И как-то душа сама подсказывает, чего больше хочется. И я не могу на самом деле вот выбрать, что мне нравится больше, проза или поэзия. Но выражать чувства мне доступнее в стихотворениях. То есть пишете вы в основном стихотворения, но читаете больше прозу? Да, скорее всего так, потому что мне нравится вот этот момент погружения в произведение, вот в этот мир, который выстроен автором, посмотреть на мир его глазами. Поэтому, наверное, да, скорее проза. Асие Ханум, о ком мы сегодня поговорим? Мы сегодня поговорим о классике крымско-татарской литературы, о Бекире Чубанзаде. В основном авторов, о которых мы будем говорить, выбирают сами гости из числа своих любимых авторов или просто из последних прочитанных. И я всегда спрашиваю, почему вы выбрали именно этого автора? Вот, почему вы выбрали именно Бекира Чубанзаде? Начну с предыстории. В прошлом году состоялся мой педагогический дебют как учителя крымско-татарского языка и крымско-татарской литературы. И мы с моими учениками проходили биографии, произведения многих авторов. И вот творчеству Бекира Чубанзаде мы уделили немного больше внимания, потому что в прошлом году как раз-таки была дата, 130 лет с рождения Бекира Чубанзаде, и появлялись и новые труды, и мероприятия проходили, посвященные этой дате. И вот как-то мы акцентировали на этом больше внимания. И дети задавали мне, естественно, много вопросов о его творчестве, о его судьбе. И мне это, наверное, запомнилось больше всего из того, что в этом году я преподавала детям, из той информации, которую я давала. Я сама из Харасу-Базара, и в Харасу-Базаре очень много чего связано с Бекиром Чубанзаде, да, потому что он родился в Харасу-Базаре, есть памятник, есть библиотека, есть улица его имени. В принципе, у меня это имя тоже всегда на слуху, и очень сильно обрадовалась, когда вы написали, что я хочу поговорить о Бекире Чубанзаде. Итак, кто же такой Бекир Чубанзаде? Ну, во-первых, Бекир Чубанзаде — это классик крымско-татарской литературы. Кроме этого, это также ученый, это тюрколог, это выдающийся крымский татарин, который достиг впечатляющих высот в нескольких областях. Это и филология, и литературоведение, и, собственно, он писал очень много произведений сам как автор.
Его научные труды, они известны широко за пределами Крыма. Он писал не только на крымско-татарском языке, и в принципе личность Бекира Чубанзаде, она известна широко за пределами Крыма, потому что его судьба сложилась так, что он жил не только в родном Крыму, и преподавал, и проводил свои исследования не только в Крыму. То есть этот человек, он очень разносторонний. Он не такой, что исключительно вот творчеством занимался, да, он также занимался наукой, он все это умело сочетал. Поэтому Бекир Чубанзаде, мне кажется, феномен крымско-татарской литературы, крымско-татарского языкознания. Поэтому, конечно, стоит уделить много внимания его творчеству. На самом деле, я тоже, когда читала его биографию, и думаю, как в одном человеке могло умещаться столько талантов, да, научная деятельность — это такой трудоемкий довольно-таки процесс, и учитывая то, где он работал, что он делал, то есть это не только Крым, это вообще разные страны, он знал очень много языков, я думаю, что об этом вы тоже упомянете далее. И в условиях тех времен, когда не было интернета нам привычного, да, не было такой доступности знаний, человек, тем не менее, достиг очень многих высот, очень многих результатов в достаточно-таки юном возрасте. Ну, наверное, мне хотелось бы начать с таких моментов психологических немного, потому что я учитель, я мама, и для меня, для самой это было очень интересно. Начиная с истоков, Бекир Чубанзаде, он родился в бедной семье, в семье пастуха в Харасу-в-Базаре, да? То есть как бы сейчас нам образование доступно. Как вы уже сказали, есть интернет, есть те же библиотеки, есть масса способов добыть ту или иную информацию. Во время детства, да, во времена детства Бекира Чубанзаде такой возможности у людей не было. И это был сын пастуха, который с малых лет был приучен к труду, и очень много времени он посвящал этому. И у него не было возможности получать какое-то очень хорошее образование в детстве. Но тем не менее, вот у нас сейчас принято называть таких детей вундеркиндами. Не стоит, конечно, недооценивать и природные данные, да, природный талант этого человека. Но все-таки, мне кажется, всегда секрет успеха — это 50% талант, 50% упорный труд. Бекир Чубанзаде, уже будучи подростком, начал получать образование в школе, да? И он очень быстро освоил эту школьную программу. Это заметили и учителя, это заметили и местные организации благотворительные. И это поспособствовало тому, что у него, у сына пастуха, была возможность учиться за границей. То есть его, подростка, отправили в Константинополь учиться благодаря тому, что он обладал феноменальным талантом. Он умел донести мысли свои, да? Он умел охватить такой огромный спектр знаний. То есть человек с детства, благодаря своему таланту, благодаря своему упорству, начал достигать каких-то вершин в образовании. Это то, что я говорила своим ученикам, когда мы проходили биографию Бекира Чубанзаде. То есть для меня это казалось такой, знаете, мотивационной информацией. Потому что сейчас-то у нас есть возможность учиться, а тогда не было. И семья Бекира Чубанзаде, да, она его поддерживала, она ему помогала, да, получить это образование. То есть никто не сказал ему: оставайся здесь и продолжай дело отца, да. Он имел возможность получить это образование. Также местное население, которое не осталось равнодушным к тому, что вот талантливый ребенок из бедной семьи не может получать образование, ему дали эту возможность. Тут, наверное, знаете, в совокупности все способствовало к тому, чтобы вот этот вот росток, он взрос. Вот. Это из того, что я хотела сказать о детстве Бекира Чубанзаде. На самом деле, да, сейчас нам более доступно образование в плане доступности зданий, интернет, но мне кажется, что сейчас очень... Ну, я не представляю в сегодняшних реалиях, когда люди будут поддерживать, например, чужого талантливого ребенка, собирать ему деньги там, всем городом, всем селом для того, чтобы он поехал учиться за границу. Да, сейчас у нас, к сожалению,
сожалению, очень много больных детей. Мы каждый день видим сборы различные в интернете, и на это люди готовы давать деньги, но, к сожалению, на такие образовательные проекты, на образование, особенно чужих детей, мне почему-то кажется, что с этим труднее людям донести, да, ценность. Хотя на тот момент, конечно, безграмотность, она была в большем, да, проценте, мало было образованных людей, но тем не менее люди поддержали вот эту идею, что есть такой ребенок, у него есть определенный талант, способности, и что ему нужно помочь, да, в том числе и финансово, и отправить его учиться за границу, и что это им потом вернется условно в тысячном размере, да, если будет такой образованный человек. То есть они вкладывали в будущее своего народа, и это очень важно. Возможно, я ошибаюсь в плане того, что сейчас люди не готовы поддержать такое. Это мое субъективное мнение. Можете писать свои комментарии в комментариях свое другое мнение или поддержать мое мнение. Вот долго можно философски, да, рассуждать на эту тему, но, к сожалению, я считаю, что вот в ваших словах есть правда, это немалая доля, потому что мы все, да, я не буду говорить, что вот мы не такие, да, отчасти мы все более равнодушны к чьим-то успехам, мы стали более равнодушными к каким-то событиям важным для нашего народа. То есть как бы мы сейчас как-то обособленно живем. Мы не готовы вкладывать свои средства, да, в литературу, в историю, да, в то, чтобы это как-то увековечить. Все-таки, наверное, вот эта доступность информации, вот эта легкость добычи этой информации, она все-таки имеет свои побочные действия. Мы становимся немного равнодушнее. Общими стараниями и нашего народа, и родителей Бекира Чобанзаде, и меценатов, которые помогли. Этот человек получил образование, этот человек достиг больших высот в науке, в литературе. Мы с вами помним его по сей день. Улицы носят его имя, библиотеки носят его имя не только в Крыму, за пределами Крыма, в других государствах. В Турции, Венгрии есть улицы Бекира Чобанзаде. Его до сих пор помнят за пределами нашей Родины. То есть настолько его вклад был весомым не только в крымско-татарскую лингвистику, а в целом в науку. Человека действительно можно назвать просветителем. Не только крымско-татарского народа. То есть люди, которые в него поверили, они поспособствовали тому, чтобы вот в мире появился такой человек, который будет вносить этот вклад в науку. И его труды, они живы по сей день, это больше 150 научных трудов, то есть это большой объем для его, к сожалению, быстро оборвавшейся жизни. Бекир Чобанзаде, он это такой человек, которого можно ставить в пример. Почему? Потому что он не останавливался, вечный двигатель в науке он был. Он получил образование в Константинополе, потом он в Одессе изучал славянские языки. И когда он учился в Константинополе, он ведь изучал не только, вот он знал крымско-татарский, допустим, да, там он учился на турецком языке, параллельно он изучал арабский, параллельно он изучал французский, у него было право преподавания арабского и французского. То есть он мог вернуться в Крым уже молодым человеком, он уехал подростком, да, там несколько лет учился, и преподавать арабский, французский, турецкий в Крыму. То есть даже это уже большой вклад, потому что большая часть населения была необразованная, она была малограмотная. Вернувшись оттуда, он получал образование также в Одессе, он изучал славянские языки. То есть это уже совершенно другая, да, группа языков. Потом он жил и учился в Венгрии, он знал венгерский язык, он знал азербайджанский язык, у него были научные труды на азербайджанском языке, посвященные проблемам азербайджанского языка. То есть он знал очень много языков, он изучал их, он исследовал проблемы, которые у них были, и вносил свой вклад в лингвистику не только крымско-татарскую, но и всех этих языков, скажем так, всех этих народов. Мне вот сложно в повседневной жизни представить, как человек, да, чем он должен мотивироваться, сколько времени и средств он должен находить. И
Не опускать руки, наверное, вот внутренний стержень иметь, потому что это же не так просто. Это постоянные столкновения с другими учеными в этих же вопросах, согласными, несогласными с его утверждениями, с его исследованиями. Это постоянные вложения, это постоянная непрерывная умственная работа. То есть человек был поистине гениальным. Что человек 26 лет уже защитил свою докторскую диссертацию, стал профессором в 26 Да. лет. Иногда я думаю, что я не так сделала в 26 лет. Да, он изучал кодекс Куманикус, это тоже непростое произведение, и он по нему написал диссертацию. И 26 лет это совсем еще юный возраст. И не в Крыму, не так, как мы учились, например, да, здесь не хочу нисколько обесценить наши труды, но все-таки это несопоставимо. Когда ты учишься здесь, на том языке, на котором ты говоришь в повседневной жизни, у тебя есть масса источников информации, это совершенно другое. Это он изучал кодекс Куманикус во время учебы, и он писал научную работу, он защитил диссертацию по этой теме. Это колоссальный труд. Но мне честно, мне даже представить сложно, насколько это трудоемкий был процесс, имея ограниченное количество источников относительно нашего времени. Человек не мог условно сесть вечером, открыть свой ноутбук. Да, поработать 2 То есть в то время это было намного все сложнее, и тем не менее человек 26 лет уже стал профессором. Бекир Чубанзаде, он преподавал на Востоке, да, был первым крымско-татарским ученым, который там преподавал. В Будапеште преподавал, в Лозаннском университете он преподавал. Тогда его научные труды начали публиковаться. Он также выпустил тогда свой труд «Культурные проблемы российских тюрко-татар». И вот после того, как он вернулся в Крым, он был изначально профессором Крымского университета, уже в Крымской ССР, а потом он также возглавлял его. И мне кажется, если бы не политическая ситуация, которая тогда накалилась, да, он еще и, находясь в Крыму, мог именно исследованиям крымско-татарской лингвистики посвятить очень много времени и очень много сил. К сожалению, неспокойная обстановка помешала ему это осуществить. Но сам факт, что все-таки насколько он был признан, да, как ученый в таком молодом возрасте, не только в Крыму, но и за его пределами. И несмотря на напряженную политическую обстановку в Крыму, он также успел и в Крыму внести свой вклад в крымско-татарскую лингвистику, в науку. Он был сторонником перехода на латинский алфавит с арабского, что тоже немаловажно, да, для нашей литературы. Также он был председателем научного совета Всесоюзного центрального комитета нового тюркского алфавита, как я уже и говорила. И мы же не забываем о том, что все это время он продолжал заниматься своим творчеством, кроме научной деятельности. Он подарил нам очень много красивых, прекрасных стихотворений. Он воспевал нашу родину прекрасно, он посвящал крымско-татарскому народу очень трогательные строки. Давайте поговорим о творчестве Бекира Чубанзаде, да, о его произведениях. Ну, я как человек, который пишет стихи, когда читала его стихотворения, которые были написаны, да, вот когда он жил в Венгрии, мне очень хотелось, знаете, прочувствовать то, что чувствовал автор. И все-таки на самом деле так тонко он это передавал, что там вот эта вот смесь была горечи, тоски по родине и при этом вот восхищения своей родиной. То есть так мог писать только человек, который свою родину, свой народ очень сильно любил. Но при этом он был свободным, как птица, вот можно, да, сравнить, которая возвращалась на родину, ну, он возвращался, да, на родину, и здесь вносил свой вклад в культурную жизнь крымских татар. И за пределами родины он не забывал, кем он являлся. То есть его произведения, они вот пропитанные, через них вот красной нитью проходит вот это вот восхищение своей родиной, да, своим народом. Горечь где-то, тоска, потому что все-таки сложно жить вдали от всех,
Мне кажется, вот сейчас многие его строки тоже становятся актуальными. И удивительно, что в Будапеште, кстати, он писал об этом больше. То есть эмоциональное состояние писателя и поэта, оно и находит свое отражение в его произведениях. Мы проходили с моими учениками много его стихотворений, но вот пример я хотела вот привести как раз-таки из того, что мне кажется актуальным, да, в наше время. Ой, сувух шугурбет. Ой, сувух шугурбет, атешсыз, нурсыз, тормошы безлерге гонлюссыз, жырсыз. Бульбуле жырласа, мунлары марта, сесчіға ағзына, борлуға тарта. Тавларын харайман, чатырға ушай, козлерім жаштыра, хальбым жушмшай. Вот это отрывок, произведение большое, поэтому читать не буду до конца. Но сам факт, да, что все равно на чужбине ему очень-очень не хватало родины. Ну, очень много стихотворений на самом деле, очень таких глубоких, сильных. Мне посчастливилось побывать один раз в Будапеште, и вот когда мы прогуливались вдоль Дуная, там я шла и думала, интересно, а Бекир Чобанзаде вот тоже шел вдоль Дуная, и вот так он написал Да, свои стихотворение написал, Дунай да, Таша? Дунай Таша. Или, может быть, он там из окон своего университета наблюдал Дунай. Все равно как-то ты себя ощущаешь, ну, пытаешься, да, представить себя на месте автора и думаешь, а что же он переживал в тот момент, когда писал то или иное произведение. Бекир Чобанзаде. Дунай таша сарарып, ағуланып, чевресінде седлерге ачувланып, далғалана шувылдай шай копуре, копурны ити, ташларны шай кеміре. Халқлар тура четінде түшінелер, бұ Дунайға не болды, о күнелер. 60 елдір бұндайын ташқаны жоқ, бұ седлерні шай тезден ашқаны жоқ. Өз істегін әр шейден ызгы білген, сенің парлақ бетіңде озыне күлген, шуменлікші инсанлар білмей сені. Дунайчығым, о ташқын яш көңліні. Сені көрдім бүгінде шай көпірген, ниже седні көпігің ашып кірген. Ачық деймен көңілім ташмақ тілей, шу 1000 йыллық седлерні ашмақ тілей. Мен де сендай көпірсем, ташсам, ақсам, инсанлықның седлерін яқсам, йықсам. Чықарсам ғарип халқымны дар гөлчіктен, кең дерияға еткізсем, болсам өзен. Соң болдырсам, чекілсем өз башыма, шүкір өлді, яссалар баш ташыма. Менден қалған топырақта бір жаш ақай, соң бір яңы аваман құрса сарай. Яңы отлар, чечеклер өссе ерден, бір яңы халық төресе ай кеді бірден. О вақытта көрерсің, ешітірсің, бір тынч геже аслына етішірсің. Туз ялыңда себепсіз юқламадым, мұңлы бетім суыңда чайқамадым. Еще мне посчастливилось побывать на постановке моноспектакля Эльмара Аблаева «Хафесты Кюриет», как раз-таки о Бекире Чобанзаде. И там очень мастерски были вплетены вот показаны разные периоды жизни автора и то, как он писал те или иные произведения в определенный период своей жизни. Это тоже очень интересно. К сожалению, насколько я знаю, сейчас этот спектакль не показывают в Крымско-Татарском театре. Ну, может быть, когда-то его снова восстановят. И я очень советую нашим слушателям по возможности посетить этот моноспектакль. Это очень сильная работа, когда один человек, один актер в точности показывает всю вот эту личность Бекира Чобанзаде. Что мне, к сожалению, не посчастливилось побывать на этом моноспектакле, хотя очень хотелось, и я тоже надеюсь, что его будут показывать еще, потому что
Вы знаете, вот мне кажется, что вот эта вот работа, да, образа автора сейчас нет в живых, но есть его труды, и его образ жив, несмотря на то, что его нет в живых. В тандеме с актером. Ведь актер это тоже очень творческая личность, которая пропускает через себя очень многое. Даже когда мы хотим написать о том или ином человеке, мы пропускаем через себя очень многое. Мы ловим вот этот вот нерв, вот этот вот импульс, который заставил человека написать так или иначе. Мы думаем над его поступками. Как вы говорите, прогуливаясь вдоль Дуная, вы задумывались о том, почему и когда, да, написал Беккер Чубанзаде это стихотворение. А было ли это в момент? Вот в ту секунду, когда он увидел, вдохновился, либо этот образ, это стихотворение у него как-то вызревало, да, месяцами, годами, неделями. То есть это очень интересно, вот такая работа современных творческих людей, да, и образа этого поэта, писателя, который вот нам остался, который мы собрали по крупицам из его произведений, из его дневников, из воспоминаний о нем. То есть, мне кажется, это всегда очень-очень глубокие труды получаются. И можно отметить также научные труды, журналистские исследования, которые посвящены Бекиру Чубанзаде. Это «Жизнь, судьба, эпоха» Дмитрия Урсу. И вот недавно это исследование журналистское, да, «Увидела мир». Это Бекир Чубанзаденен из Леренден Зеры Бекировой. Все-таки личность и творчество, и жизненный путь Бекира Чубанзаде, они продолжают исследоваться, новые факты продолжают вскрываться, открываться, да, и вот этот вот образ, он как пазл, он продолжает дополняться. И очень приятно, что это в наше время, да, уже спустя почти 100 лет с момента гибели Бекира Чубанзаде, там около 90 лет прошло, да, эти вопросы остаются интересными. Мы их изучаем, мы их преподаем детям, мы передаем эти знания обогащаются как-то. Вот это вот мне хотелось, конечно, тоже добавить. И еще очень важно отметить, что Бекир Чубанзаде, он условно рассказывает о крымских татарах в тюркском мире до сих пор, да, то есть его до сих пор знают и помнят в научных кругах Азербайджана, той же Венгрии и восточных, да, странах. Кроме этого, Бекир Чубанзаде, личность Бекира Чубанзаде еще и смогла собрать всех этих тюркологов с разных точек мира в Харасу-базаре. То есть еще когда я училась в школе, я сейчас точно не скажу, какой это был год, но в Харасу-базаре несколько раз проводилась тюркологическая конференция имени Бекира Чубанзаде, там открывали фонд Бекира Чубанзаде. И вот тогда в Харасу-базаре собирались ученые с разных стран мира. Ну, просто для меня Харасу-базар такой маленький, неприметный, условно, да, городок на данный момент сейчас. Да, когда-то он был одним из самых крупнейших городов, через него проходили торговые пути, но сейчас маленький городок спокойный, и в нем собирается целая тюркологическая конференция. И приезжают люди с разных стран. Да, он продолжает объединять и ученых, и, в принципе, тюрков, все эти тюркские народы, да, с которыми он сам был связан, и которым он посвящал и свои научные труды, и те народы, которым он подарил будущие поколения ученых, потому что он же также был и преподавателем, он преподавал, он был примером. То есть как бы его вклад — это не только литература и не только его научные труды, также его преподавание, его просветительская деятельность. Он воспитал не одно поколение ученых тюркских, которые потом впоследствии, да, тоже стали значимыми фигурами в тюркском мире. То есть как бы его миссию как преподавателя при жизни и уже после его смерти тоже не стоит недооценивать. И он объединяет по сей день, да, вот и в нашем современном мире, в наше время продолжает объединять. Думаю, что он не подвел тех людей, которые в него поверили, те городские жители, те сельские жители и все те, кто поддерживали и поддержали его идею и помогли, да, его поездке и началу его образования за рубежом. Мне кажется, он оправдал их доверие. Мне кажется, что очень важно, что мы изначально сакцентировали внимание на том, что толчком, да, для его научной деятельности стало как раз-таки то, что в него
поверили, в нем разглядели вот этот вот талант. Возможно, он бы и добился таких успехов, потому что он был гениальным человеком и без этой помощи, потому что ну, талант есть талант, но сам факт, что этому поспособствовали, и он раскрылся намного быстрее. И все-таки, мне кажется, вот какой-то момент, мне кажется, все-таки важную роль играет то, что в тебя поверят, в то, что на тебя возлагают какие-то надежды люди, и ты вот стараешься их как-то не подвести. Во-первых, единство. Было единство, и люди, объединившись, вложили какие-то средства, какие-то надежды, слова поддержки, да, в ребенка. Не в чужого ребенка, в крымско-татарского ребенка, который обладал талантом, который обладал какими-то выдающимися способностями, и который впоследствии стал великим человеком, даже далеко за пределами нашего с вами Крыма. Ну, я думаю, что многие люди, они все-таки были удивлены, что у сына пастуха такой талантливый ребенок родился. И в некоторых источниках я читала, и вот в этом вышеупомянутом моноспектакле «Хафеста Киуриет» проходит то, что его отец, он вроде бы хотел, но не всегда поддерживал, да, он даже ему там говорил, что «хайт», да, «чалуш», условно, да, и больше, конечно, в его образование вкладывала его мама, чем отец. Тут заслуга матери была, отец, он и верил, и не верил. То есть одно дело, когда твои родители полностью в тебя верят и тебя поддерживают, и другое дело, когда тоже испытывают какие-то сомнения. А с одной стороны, это может как бы быть еще большим таким толчком, доказать обратное, что я могу, я смогу, я сделаю, а с другой стороны, иногда это, конечно, может затушить, да, вот этот огонь, желание учиться, развиваться. Я думаю, может быть, у него просто была мотивация жить по-другому, достичь каких-то других успехов. Может быть, не в плане финансовом, да, стать богатым, да, а в плане быть узнаваемым, да, и, иметь другую жизнь, не такую, как жизнь его родителей. Быть значимым и для своих близких, и для народа в том числе. Все-таки тут опять же психологический момент, да, не хочу никак обесценить вклад отцов в детей, но мне кажется, мамы чаще всего больше верят в таланты детей, потому что женщины, они все равно как-то менее практичны, чем мужчины. Все-таки мужчины на все с более практической точки зрения смотрят, а женщины, они как раз-таки, вдохновляют и поддерживают. Не знаю, не нам уже судить, да, по прошествии лет, как было именно у них. Но очень трогательно, что мама в него верила. Очень трогательно. Вот сейчас я прям даже и задумалась об этом с точки зрения, да, вот материнской больше. Поверить в своего ребенка и отпустить его. На самом деле отпустить его за границу в подростковом возрасте, а добраться даже до Турции было не так просто, как сейчас. Вот я, кстати, это говорила детям на уроках. Для того, чтобы добраться до Турции, ему с Карасоу-Базара нужно было, да, вот добраться вообще до парома, или что там ходило тогда, перебраться туда и там доехать до места, где он будет учиться. То есть это не один день занимало, это была очень долгая, изнурительная дорога. И все равно за знаниями люди ехали. А он еще на тот момент был ребенок. Вот сейчас мы можем посмотреть на любого 13-14-летнего, да, ребенка, подростка и представить его получающим образование за границей. Очень-очень сложно, еще и на другом языке. И отпустить своего ребенка, этот 13-14 лет мальчику, да, за границу, учиться, без возможности с ним связаться, как он добрался и добрался ли, это удивительное сердце нужно иметь и удивительную веру в своего ребенка. Народ его собирает и отправляет, они все равно же не относятся к нему как к своему ребенку. То есть чужого ребенка легче отправить, а своего очень сложно. Бекир Чобанзаде. Бір сарай құрajақман. Бір сарай құрajақман. Хан болмасын içinde. Қул, ырғат, ачлық, хорлық, қан болмасын içinde. Ташыны ят эллерден кетіртмем ич. Жетішір өз жұртымда шыққан керпич. Пек yüksek болмаса да көк төбесі, темелі болсын айдынлық көшесі.
Пенжересі кеніш болсын кірсін ышық, жарлыға ер қапысы болсын ачық. Келмесін қыбла желін іч бір уйның, болмасын қаралтысы фелян бейінің. Бір сарай құрajақман, хан болмасын içinde, құл, ырғат, ачлық, хорлық, қан болмасын içinde. Жияйым алт уст етіп жатқан жерін, о ескі зор жигитлер кеміклерін. Буларман балчықны йоғырайым, эр қабірге кемік деп бағырайым. Шай етіп юзгулешсін дорт дивары, чешмесі чечеклері кең азбары. Таптама изгүжерні енді ішсіз. Сал сарай құр девлетің болсын ешсіз. Бір сарай құрajақман, таж болмасын içinde. Эп кемік, эп жан болсын, жаш солмасын içinde. Ач болмасын içinde. Мне бы не хотелось делать большой акцент на его личной жизни, да, потому что мне кажется, что личная жизнь автора и его творчество все-таки это какие-то две отдельные сферы жизни человека, которые, не нужно связывать между собой. Да, мы можем рассматривать так поверхностно, что он жил за пределами Крыма и он тосковал, да, или какие-то факты биографии его. Но я не люблю углубляться в личную жизнь авторов, поэтому из его жизненного пути мне бы, конечно, хотелось сказать, насколько большой утратой было то, что Бекир Чобанзаде был казнен в 44 года на пике своих сил, это еще молодость, это уже мудрая, зрелая молодость, да. И, к сожалению, наш род был лишен такого великого, такого выдающегося человека. Это трагедия, которая по сей день отражается и на нас в том числе. Когда я думаю о том, сколько такой человек мог дать нашему народу, то есть он за эти 44 года дал столько всего, столько научных трудов, столько прекрасных произведений написал, да, прославился за пределами Крыма до такой степени, что до сих пор он объединяет ученых тюркского мира вокруг своей личности, вокруг своей деятельности. А его жизнь оборвалась так быстро. Он был как яркая искра, которую захотели погасить. Но все-таки свет таких людей, он продолжает светить всем нам освещать путь. Не зря их называют просветителями, да, от слова «свет». И пока жива память о таких людях, пока их творчество распространяется, изучается, то и их просветительская деятельность, она продолжает существовать. У нас прям чувствуется, как вы, рассказывая об авторе и детям, и нашим слушателям, прям сблизились, да, с личностью автора. Это не просто какие-то биографические данные, которыми вы делитесь, прям чувствуется, что вы через себя пронесли личность автора. Настоятельно рекомендую нашим слушателям более детально ознакомиться с личностью автора и с его произведениями. Они очень глубокие, их очень много. Читайте, слушайте и изучайте творчество. А мы переходим ко второй части нашего подкаста, в которой я всегда говорю с нашими гостями об их творчестве. О Сейхунум вы уже сказали, что вы пишете больше поэтические произведения. Расскажите немного о том, когда вы начали писать. На самом деле, рассказывать о своем творчестве после творчества Бекира Чобанзаде очень сложно, потому что чувствуешь себя, да, песчинкой по сравнению. Но нам всем есть к чему стремиться, нам всем есть куда расти. Поэтому начну о своем творчестве. Я пишу стихотворения, наверное, уже больше 20 лет, с детства. Стихотворения разные, очень личные чаще всего. И в последнее время я стала задумываться о том, что нужно больше писать на родном языке. Это большая проблема, на самом деле, в современной литературе, о том, что мало авторов, пишущих на крымско-татарском языке. И очень приятно, когда появляются новые имена, которые пишут на крымско-татарском. Я, к сожалению, не могу похвастаться большим количеством стихотворений на крымско-татарском, но все-таки хотелось бы расти и увеличивать
вы сказали, уже больше 20 лет пишете. Где публикуете свои произведения, где их можно почитать? Уже больше 5 лет я веду небольшой поэтический блог в социальных сетях, в Инстаграм под псевдонимом Асия Халид. Наверное, некоторые наши слушатели знакомы с моими стихотворениями, потому что очень много стихотворений на национальную тематику, и посвященных и жертвам депортации, и, в принципе, крымско-татарскому народу, и в режиме реального времени написанные, связанные с теми или иными событиями. Вот большая часть моих стихотворений, видеостихотворений, да, каких-то аудиозаписей, это именно мой блог в Инстаграм. Также я печаталась с детства, наверное, да, с детства, еще в школьные годы, в различных крымских изданиях, в газетах. На украинском языке мои стихотворения публиковали в газете «Крымська світлиця», на крымско-татарском в газете «Авдет», в журнале «Йылдыз». Также я периодически выступаю со своими стихотворениями на различных мероприятиях, таких как литературные чтения, которые проводит Шевкет Кишвединов, на литературных квартирниках поэтических, которые также проходили у нас в Крыму до недавнего времени. Также в этом году, нет, уже в прошлом году я принимала участие в Китап-фесте, проводилась ночь поэзии и музыки. Такое, знаете, интересное, волшебное, прекрасное событие. Надолго в моей памяти останется. Очень-очень яркое. Но если ознакомиться, то это все-таки социальные сети, которые сделали информацию более доступной и дали возможность самовыражаться молодым авторам. И я, конечно, этой возможностью когда-то воспользовалась. Можете что-то почитать из своего? Из своего, ну, так как у нас сегодня тема такая связанная, да, с родиной, связанная с тоской по родине и произведениями Бекира Чубаназаде, да, то, конечно, мне хотелось бы прочитать что-нибудь тоже на такую тематику более патриотичную. Кстати, такие стихотворения я писала больше на русском языке. Мне хотелось, чтобы они были доступны каждому, кто их прочтет, не только крымским татарам, не только тем, кто говорит на крымско-татарском языке. Как вообще происходит этот процесс написания, на каком, выбор, на каком языке вы будете писать? Вам просто приходят строки на каком-то определенном языке, или вы думаете, так, сегодня буду писать на русском, или на украинском, или на крымско-татарском? Нет, это очень стихийно обычно происходит. Вот на каком языке мне бы хотелось это рассказать, и эта мысль зародилась в моей голове, вот на таком и пишется. Вообще, мне кажется, что у нас, у людей, которые говорят на нескольких языках, мысли тоже приходят на разных языках. Вот мы о чем-то можем подумать на одном языке, а о чем-то совершенно на другом. Вот и стихотворение точно так же. То есть есть такие вот мысль зародилась на крымско-татарском, вот на эту мысль уже нанизывается стихотворение тоже вот на крымско-татарском, и вот никак иначе. Также у меня был эксперимент, когда я писала одно стихотворение на нескольких языках. Там были вставки из разных языков, это тоже было как-то очень необычно, как по мне понравилось. Вот, кстати, стихотворение я нашла, оно не совсем патриотичное, но оно было написано в моменты вот какого-то гнева, когда я изучала источники, в которых говорилось о трагических судьбах крымских татар, которые боролись, да, за наше с вами право существовать на своей земле, изучать свой язык, исповедовать свою религию, сохранять свои традиции. Мы знаем, что очень много выдающихся крымских татар были репрессированы. И это до такой степени болезненная тема по сей день, что вот я в какой-то момент написала стихотворение. Сейчас я вам его прочту. Мне кажется, что оно такое, знаете, не посвященное одному конкретному человеку, но собирательное. Оно посвящено тем, кто когда-то погиб на пути вот к тому, чтобы наш народ жил, процветал и просвещался. Кому война, кому родная мать. Всегда найдется тот, кто набивал карманы. В могилу все с собой хотел забрать и продал совесть в сговоре с тираном. Кому-то благо за расправы и расстрелы, за каждого, кто подло оклеветан. Мы помним тех,
кто был убит за веру, и тех клянем, кто их когда-то предал. Кому-то горе, голод, холод, смерть, кому-то звезды с неба на погоны. Но сгинул тот, кто нас хотел стереть, и сгинет тот, кто чтит его и помнит. Такое стихотворение. После него, честно, хочется помолчать. Помолчать, подумать, додумать. Еще знаете, вот оно вызывает у меня вот бывает погружаешься вот в какую-то тему, да, на самом деле очень много трагических историй у крымско-татарского народа, у каждой семьи. И вот эти вот какие-то гневные комментарии, какие-то обвинения в наш адрес, да, или когда вот начинают воспеваться те личности, которые навсегда должны быть стерты, память о них должна быть стерта, да, с лица земли, они должны быть, ну, в нашей памяти только вот как тираны, да, они начинают воспеваться, восхваляться. Вот появляются такие строки гневные, что тиран сгинул, и те, кто его помнит, они тоже рано или поздно сгинут. А мы, иншаллах, мы, наши дети, наши внуки, наши потомки будем жить. Говоря о вдохновении, больше приходит стихов и произведений в моменты гнева, грусти, какой-то обиды, возможно, или в моменты какого-то позитива. Вот вы там поучаствовали условно на каком-то мероприятии, выступили, и вот вы такая вдохновленная, пишете новые произведения, или вот начитавшись комментариев в интернете, гнев. Ну, вообще, на самом деле, что угодно может послужить импульсом, но, как говорила моя родная сестра до недавнего времени, ты человек, который пишет грустные стихи. У меня больше, конечно, стихотворений грустных, чем каких-то радостных, и импульсом вот именно какие-то негативные эмоции могли послушать, потому что я вот очень-очень, наверное, близко к сердцу беру те или иные факты, даже вот из событий прошлого, из биографий, которые мы проходим в школе, даже с детьми, или которые я сама изучала, я беру близко к сердцу, я пропускаю через себя, я могу подолгу думать, а почему так или не так, да, и почему так, а не иначе. И поэтому стихотворения тоже получаются какими-то грустными. Вот недавно я принимала участие в мероприятии, посвященном Эмилю Амиту, тоже крымско-татарскому писателю Эмилю Амиту. И я писала стихотворение, посвященное Эмилю Амиту. И оно тоже получилось грустным. Оно получилось грустным, получилось таким не то что трагичным. Вот я попыталась, да, изучив биографию Эмиля Амита, поставить себя на его место. И мне было очень интересно вот детство этого человека, его становление. Мы уже говорим о другом авторе, но тем не менее, да, вот мне захотелось посмотреть на мир его глазами. А судьба у него была трагичная, поэтому вот стихотворение тоже получилось грустным. Сейчас я вам его прочту. Я помню Крым, я помню отчий дом, гладь неба, шепот моря, солнце, свет, молитвы, что звучали перед сном, их хриплым голосом читал мне дед. И я просил у Бога в тишине, подняв ладони, искренне молясь о том, что бередило душу мне, отца обнять еще хотя бы раз, но не сбылось, лишь смутный силуэт остался в памяти моей, как будто сон. И защищавший родину поэт был вместе с подвигом бесследно погребен. Я помню среди ночи громкий стук, вагон зловонный, голод и свой страх, и лишь тепло от материнских рук. Ах, сколько было силы в тех руках! Я помню смерти беспощадный лик, как деда убивал изгнанье яд, он все сковал, и руки, и язык, был значимее слов последний взгляд. Я как росток был вырван из земли и брошен на чужом холодном поле. Меня еще ребенком обрекли безмолвным стать, невольником на воле. Но я решил, что слово мой клинок, и вопреки и року, и чужбине я буду бесконечно между строк писать о родине, писать о Крыме.
вот когда я писала это стихотворение, мне все-таки хотелось посмотреть на мир глазами Эмиля Амита, представить то, что ощущал он, то, что прожил он, и что в конечном итоге его привело к тому, кем он стал, что он написал и что он оставил после себя. То есть вот этот вот фундамент личности, он же закладывался в его детстве. То же самое, как фундамент личности Бекира Чубанзаде закладывался в его детстве, когда в него поверили, когда его поддержали, когда вот дали старт, да, этому ребенку. Поэтому вот мне захотелось глазами ребенка, глазами маленького Эмиля Амита посмотреть на вот этот вот мир. Вы согласны с мнением своей сестры о том, что вы автор, который пишет грустные стихи? Но мне кажется, что они грустные, конечно, но только потому, что факты, которые предшествовали, да, написанию этих стихотворений, они тоже грустные. Но у меня также есть стихи и веселые. Сейчас мне кажется, что я, наверное, человек, который пишет стихи реалистичные больше. Мы же все разную палитру эмоций испытываем. Мы не можем все время радоваться, все время грустить. Но когда я думаю о нашем народе, мне хочется и хорошее писать. Как-то мне написала одна знакомая о том, что ты так пишешь хорошо, так проникновенно, напиши что-нибудь хорошее, чтобы... И она еще мне писала, что ты пишешь пророческие стихотворения, они сбываются, но они все грустные. Напиши что-нибудь хорошее, чтобы оно тоже обязательно сбылось. И вот тогда я написала такое стихотворение. Оно небольшое, оно действительно родилось. Я часто его перечитываю. Мне очень хочется, чтобы оно тоже было пророческим. И я обычно, когда где-то читаю стихотворение на тематику, да, такую посвященную Крыму, я завершаю свое выступление именно этим стихотворением. Оно называется «Мы будем здесь». Мы будем здесь через годы и через века. Строить дома и высаживать рядом деревья. И молитвы читать об ушедших давно стариках. Мы будем здесь. Я в это верю. Я верю. С новых мечетей будет звучать азан. Сотни дорог будут нас собирать воедино. Наши сердца исцелятся однажды от ран. Мы будем здесь, на просторах любимого Крыма. Оно такое мотивирующее, дающее веру в какое-то светлое будущее. Да, и вот мне, когда грустно, мне самой хочется его перечитывать или пересматривать. У меня также есть видеостихотворение, где я читаю его. И мне верится, я в это действительно верю, мы будем здесь обязательно. Вот скажите, вы из числа тех авторов, которые любят, да, вот так вот выступать перед своими слушателями, читателями, или вы из числа тех авторов, кто так сидит, любит, там, тихо, скромно написал, выложил в социальные сети, и все, то есть не любит быть публичным? Первый вопрос. И второй вопрос. Как вы считаете, важно ли создавать или нужны ли молодым авторам и писателям вот такие площадки, на которых можно поделиться со своим творчеством, посмотреть в глаза своим читателям? Начну с первого вопроса. На самом деле, первое мое публичное выступление перед аудиторией состоялось не так давно, меньше 2 лет назад. Мне уже было на тот момент 28 лет. И вот в 28 лет я первый раз перед аудиторией читала свои стихотворения. Это был поэтический квартирник. Это была такая очень творческая аудитория. Там были люди, которые пишут стихотворения, люди, которые их читают, которые их любят. И просто люди, которые любят, знаете, такие вот творческие мероприятия. И на самом деле я очень волновалась перед этим мероприятием, потому что у меня были интервью онлайн, да, я могла вот побеседовать просто с интервьюером. Это один человек, либо это какая-нибудь съемочная команда, это несколько человек, у которых своя работа, они ее выполняют, а ты беседуешь вот с одним человеком. Но когда ты выходишь в режиме реального времени, читаешь свои стихотворения, ты их представляешь, это совершенно другие ощущения. Совершенно другие ощущения. Это совершенно другой уровень подготовки, потому что ты думаешь о том, какие произведения выбрать, да? Какие произведения будут актуальны на том или ином мероприятии. Как ты себя представишь, как ты представишь свое творчество. Потому что вот в этот момент ты и твое творчество, вы едины. Ты представляешь его,
оно представляет тебя. Вы дополняете друг друга. И я, конечно, очень волновалась, но я такой колоссальный, наверное, вот заряд энергии получила, заряд вдохновения. Мне так понравилось. Конечно, и аудитория была очень теплая, прекрасная, наша молодежь творческая. Можно о каждом отдельно очень долго говорить. И мне понравилось, что мне захотелось расти в тот момент. То есть, когда ты публикуешь что-то в социальных сетях, ты написал, опубликовал, и да, ты получаешь какую-то обратную связь, но ты не видишь этих живых эмоций, ты не чувствуешь вот этот вот обмен энергией, обмен опытом отчасти. Поэтому все-таки, так я плавно подхожу ко второму вопросу, да, такие площадки, они, конечно, важны, они, несомненно, нужны. Даже если это какое-то небольшое мероприятие, это какой-то узкий круг, да, людей. Я и в качестве зрителя люблю посещать подобные мероприятия. Очень люблю, очень нравится мне. Поэтому я считаю, что все-таки мы, когда мы объединяемся, когда мы беседуем, даже если присутствует какая-то критика, это все идет на пользу, это все во благо. Многие крымско-татарские поэты и писатели, они общались между собой, они обменивались опытом. Это стимул к развитию, да, это стимул к тому, чтобы мы обогащали как-то и свой творческий потенциал, и кому-то могли бы быть полезными. То есть как бы не все родились гениями, не все пишут гениальные произведения с первого раза. Можно написать тысячи произведений, и всего одно из них будет гениально. Можно написать, я не знаю, исписать тысячи страниц, и всего несколько мыслей, они переживут автора. Но все-таки останавливаться не нужно. И для того, чтобы была вот эта мотивация, вот обратная связь, она очень важна. Очень важна. И что касается еще публичных живых выступлений, кроме того, что я пишу стихотворения, да, и их читаю, все-таки я считаю, что мне не хватает вот какого-то актерского таланта, мне не хватает вот подачи какой-то. Надо еще уметь преподносить то, что ты написал. Вот это тоже очень важно. И вот эти вот свои слабые стороны мы вот подсвечиваем как раз в тот момент, когда мы выходим к публике и читаем свои произведения. То есть это просто неотъемлемая часть роста для каждого автора. Неотъемлемая. Да, кому-то могут понравиться наши стихотворения, наши произведения, кому-то могут не понравиться. Это нормально, это абсолютно нормальный процесс, это абсолютно естественно. Но мы должны все-таки как-то выходить из этой зоны комфорта социальных сетей и представать перед публикой, знакомиться с ними. Публика должна знакомиться с нами. И вот тогда есть рост. То есть это неотъемлемая часть роста. Вы общаетесь со своими пишущими коллегами или, может быть, с более старшим поколением авторов? Ну, на самом деле, я сама за последние 5 лет, после того, как я начала в публичном пространстве публиковать свои произведения, видела несколько примеров, да, когда какие-то были не то что конфликты, да, но вот разногласия между поколениями разными авторов, между теми, кто пишет на русском, теми, кто пишет на крымско-татарском, да, кому-то просто может не нравиться, но я сама участником, Аллаха шукур, никогда не была. Я не знаю, с чем это связано, но не хотелось бы все-таки. К конструктивной критике я отношусь нормально. Я могу попросить покритиковать, прочитать, ознакомиться и пишущих своих коллег, и людей, которые в принципе занимаются, да, литературой. У меня есть друзья, которые увлечены, скажем так, и разбираются неплохо в современной литературе. И они мне могут сказать, какое произведение у меня хорошее, какое у меня произведение сырое, над чем мне нужно поработать. Я не вижу в этом ничего плохого. Я считаю, что это очень полезно, это также часть развития. Сама я знакома со многими крымско-татарскими современными молодыми авторами, потому что мы принимали участие в мероприятиях, во многих вместе. Мы друг друга слушали, мы знакомы с творчеством, мы подписаны друг на друга в социальных сетях, и когда кто-то что-то новое напишет, конечно, я с удовольствием читаю.
Я не считаю, что я на самом деле обладаю сейчас правом как-то критиковать чьи-то произведения. Да, мне что-то нравится очень сильно, что-то мне нравится не очень сильно, но тем не менее я считаю, что каждый из них вносит очень-очень важный вклад в то, что наша литература, она живет. Она живет в режиме реального времени. Она сейчас не поставлена на паузу. Она жива. Где-то она более активно развивается, где-то менее активно развивается. Появляются произведения очень интересные и не очень интересные, но она живет. Этот процесс, он не останавливается. Поэтому это очень важно. Это очень важно. А что вы можете посоветовать нашим слушателям почитать? Что посоветовать? Я бы посоветовала вот просто для начала читать. Читать. Вот как учитель, как мама, как человек, который сам любит читать, я бы посоветовала читать. И выбирать то, что нравится конкретно человеку. Да, может, это кто-то любит поэзию, кто-то любит прозу, кто-то любит романы, кто-то любит детективы, да. Но читать, обогащать свой словарный запас, расширять свой кругозор. Это очень-очень важно. Из крымско-татарской литературы очень много интересных произведений. Если кто-то учится в школе, то, конечно, читать все то, что есть в школьной программе, то, что учителя вам задают, задавать вопросы. Из современного подписывайтесь на авторов, посещайте мероприятия. Им будет приятно, и вам будет приятно, потому что вы будете узнавать новое, вы будете знакомиться с новыми людьми, которые смотрят на бытовые ситуации под другим углом. Это очень полезно для каждого из нас. Из того, что я сама люблю читать, в последнее время это поэзия. До этого я читала в основном очень много романов. Очень нравились мне романы афганского писателя Халида Хусейни. Это один из моих любимых авторов. Он современный автор. Но я думаю, что если кому-то что-то хочется почитать такое очень интересное, то почитайте его романы. Вам многое отзовется, несмотря на то, что это афганский автор. Вам очень многое отзовется. Читайте мои стихотворения тоже, читайте, комментируйте, мне будет приятно. Çok sağ olun, Анастасия Ханум. Я желаю вам успехов в вашем творчестве, неиссякаемого вдохновения, больше общения с вашими слушателями, с почитателями вашего творчества. Спасибо, что пригласили меня в качестве гостя. Для меня на самом деле очень большая честь. Я все-таки надеюсь, что этот подкаст, он будет полезен. Он был полезен для нас с вами в момент этой беседы, да, потому что мы обменялись с вами знаниями, энергией. Я надеюсь, что он будет полезен также для всех слушателей и для тех, кто ищет какую-то информацию, и ему нужно заинтересоваться, да, Мне кажется, что вообще формат подкаста в этом плане очень полезен. Çok sağ olunuz. Порышкенчи. Букхане. Подкаст о крымско-татарской литературе.